В одном из предыдущих фильмов я уже рассказал о том, откуда взялся коронавирус, кому это выгодно и как с ним бороться, как с ним жить дальше. Вот теперь я повторяю эту же тему, потому что появилось много вопросов, есть новая информация. Я снова расскажу эту историю, ну, может быть, несколько с других позиций. Итак, начнем с простого. Когда появился коронавирус? Он появился в прошлом году. А что было в прошлом году во всей Европе и во всем мире? Давайте вспомним. Первое, что было в Европе, это наплыв эмигрантов. Эмигрантов из бедных африканских и азиатских стран. Люди плыли на лодках, на катерах, на любых подручных средствах, переплывали море, шли по сухопутной границе, сдавались европейским пограничникам, и те вынуждены были их принимать, потому что этих людей нельзя было возвращать на родину, там бы их убили. И Европа росла, наполнялась новыми нахально нелегальными иммигрантами. И представим себе, что какой-нибудь африканец переплыл на резиновой лодке через море, сдался испанским властям, те направили его в Германию. В Германии он получил около 1000 евро пособие по безработицу. Еще столько же он зарабатывает на какой-то работе, на которой ему разрешили работать, живет припеваючи в богатой стране. И что делает такой иностранец? Он пишет по электронной почте своим друзьям, знакомым и родственникам о том, что он неплохо устроился, что у него все получилось и что он живет прекрасно и припеваючи. Что делают эти родственники? Они собирают последние деньги, продают свое имущество, покупают билет у контрабандистов на такую резиновую лодку и тоже переплывают это море. И тоже попадают в Европу. И поток иммигрантов все время увеличивался, потому что новые и новые люди прибывали именно потому, что получали сведения, что это легко и возможно. И с этим невозможно было бороться. Что их отстреливать на границе или возвращать обратно? Как-то не принято для демократической Европы. Надо что-то было придумать экстраординарное. И они придумали. Они придумали коронавирус. Коронавирус – это разновидность гриппа. В целом это не смертельная болезнь, но это очень противная, тягучая болезнь, которой очень легко заразиться и приходится очень долго болеть. И вот эта болезнь была изобретена в Европе при помощи Соединенных Штатов. Причем здесь Соединенные Штаты, спросите вы? А при том, что в это же время Соединенные Штаты вели активную борьбу с Китаем, экономическую борьбу, за то, чтобы китайские товары не так легко проникали на американский рынок. Потому что Китай – это быстро растущая азиатская гигантская страна. И она растет настолько быстро, что Америка стала опасаться, что через некоторое время она переплюнет саму Америку по своим экономическим показателям. И поэтому стали строить различные препятствия. И развязалась большая экономическая война. Люди обвиняли друг друга, страны обвиняли друг друга во всем, что можно было обвинить. Были различные санкции, препятствия, законы, ограничения. Если вы помните, это было в полном разгаре прямо перед коронавирусом. И вдруг появился маленький-маленький вирус, который разом решил все проблемы. А именно, из больных африканских стран никто не собирается принимать иммигрантов. А если их и будут принимать, уже больше не будут выпускать большие города, как это было раньше. Их будут селить в какие-то больницы, называть это карантином и долго там мариновать. То есть жизнь перестанет быть комфортной. С Китаем тоже проблем стало меньше, потому что страна была охвачена эпидемией, ведь коронавирус появился именно в Китае, как-то случайно появился именно в этой стране, которая воевала с Америкой. И в Китае появилась очень большая опасность заражения, появилась большая инфекция, целые города были закрыты на карантин, и рост притока китайских товаров в Америку как-то сам собой сократился. Война затухла. И кому это было выгодно? Это было выгодно всем
и европейцам, и американцам. Только не китайцам, потому что китайцы на этом потеряли. И изначально планировалось, очевидно планировалось, что вирусом будет охвачен только Азия. Достаточно заразить Китай, достаточно заразить какие-то прибрежные государства Северной Африки, откуда идут нелегальные иммигранты, которые переплывали это море. И дело в шляпе. Раз страны заражены инфекцией, значит, оттуда иммигрантов принимать нельзя. И есть хорошая причина для этого. Но вирус вышел из подчинения. Он перестал управляться. Он не пошел по тому пути, который для него был предназначен. Он распространился по всему миру. Он был настолько удачно сделан, что стал таким липким, что он стал прилипать ко всему, что проходило мимо. И половина Европы теперь заражена этим коронавирусом. Америка заражена коронавирусом. Все страны болеют в той или иной степени. И вирус сыграл свою положительную, в кавычках, роль, разъединил страны и решил некоторые проблемы. Но при этом создал много проблем. И при этом нанес страшный вред экономике, тем горе-изобретателям, которые его придумали и сделали. И вот теперь мир успешно с этим борется. Появляются новые вакцины. Каждый день мы слышим сообщения о новых и новых вакцинах, которые где-то успешно испытаны и созданы. Только очень сомнительно, что какая-то из вакцин реально создана. Об этом я тоже рассказывал в предыдущем фильме. И очень сомнительно, что эта вакцина будет действовать против всех модификаций этого вируса, которые сами себя создают. То есть мир постоянно изменяется, вирус постоянно мутируется. И какую-то вакцину создать практически невозможно. Можно обмануть людей и сказать им, что вакцина создана. Но реальной вакцины нет, не существует и в ближайшее время не предвидится. Ведь не создана вакцина против СПИДа, хотя СПИД не мутирует так сильно, как мутирует коронавирус. Нет вакцины против СПИДа, хотя с этим долго-долго возились. А вот теперь рапортуют, что есть вакцины против коронавируса, которые могут победить эту болезнь. Это сплошная неправда. И поэтому, имея такую неправду, имея то, о чем я вам рассказал только что, нужно сделать простой вывод. Мир изменился. Он никогда не будет прежним. И в этом новом мире надо научиться жить по-новому. И о том, как это сделать, какие новые идеи могут появиться в этом направлении, я вам расскажу в следующих фильмах.